Клинический пример. Ко мне на прием обратилась женщина. Когда она пришла, я ее спросила, что вас беспокоит. Она ответила, он подает на развод. Я спрашиваю, а что случилось, что такое? Она говорит, я очень сильно храплю. Но в результате обследования, опроса я поняла, что у нее плохо дышит нос, потому что она много лет пользуется сосудосуживающими каплями. Потом было сомнологическое обследование во сне, потому что храп действительно был сильный, и у этой женщины выявилось много остановок дыхания в течение часа. То есть у нее выявился опасный храп. Что мы этой пациентке предложили и что мы провели? Во-первых, мы провели операцию на нос. Она стала дышать каплями, она перестала пользоваться. Эта операция очень благодарная на самом деле. Через 2 недели нос начинает дышать, и человек забывает про зависимость от капель. Второе, что мы ей предложили, это использование СИПАП-аппарата. То есть, когда человек спит, он пользуется определенной маской, идет подача воздуха в постоянном каком-то давлении. Дыхательные пути раздуваются, и кислород постоянно поступает. Храпа нет, нос дышит, семья счастлива. В нашей клинике вопросами храпа успешно занимается вот уже 7 лет врач-оториноларинголог, врач-сомнолог Коробейникова Наталья Михайловна.